popping bottles in the ice like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, like 3-6. Доча, иди расскажи, куда мы приехали, что мы делаем. Приехали на день рождения Ансар сестренки. Как ее зовут? Ее зовут Ансая. Ансая? Короче, гулять сейчас будем, свечи задувать, тортик, да? В лесу день рождения. Еще сейчас в Это Рио Ансар. поедем. В Рио поедешь? Да ты что? А, застеснялась! Какой красивый ослик. Ку-ку. Чё, как понравилось кататься? Да. Ну иди расскажи, как тебе понравилось там? Понравилось, Впечатление только свои. чуть-чуть трясло. Как? Чуть-чуть трясло, и там, оказывается, можно поиграть еще в волейбол. Да? Трясет на ослике, когда едешь? Да, вот лошади. На большой лошади что, будешь кататься? Не надо. Опасно. Опасно? Нет? Дальше побольше. Народу сколько, капец. Есть площадка вон там, сзади. Прям волейбольная. Хотя... Что, наигрались? Быстро сказал. О, напугал! Это мой защитник. Защитник твой? Телохранитель? Happy birthday to you. Раскрылся? Happy birthday, sir. Доча, смотри на меня. Happy birthday to you. Они сейчас на тортик Все, Сайока, дуй. Дуй. Давай, дуй. Хорошо дуй. Дуй. Сильно. Везде. Молодец. Дуй. Везде. Еще. Дуй сильнее. Еще сильно. Дуй. Еще. Надо помочь. Так. Ой, молодец. Днем
сказали, я клоун. Слушайте, Клоун-босс, а вы моя. не боитесь? Она боится. Она боится, она страшилка. А как вы думаете, я какой клоун? Рассказывай. Хороший. Правильно, хороший, еще какой? Добрый. Смешной, добрый, веселый, еще смешной. Правильно. Ой, красивый, спасибо. Ну что, ребят, я с вами сегодня играть. Будем играть? Да. Это очень здорово. Только как же мы будем играть, если мы с вами совершенно еще не знакомы? Давайте с вами знакомиться. Смотрите. Я буду кидать этот мячик, а тот, кто его словит, должен кинуть мне его назад и громко-громко сказать свое имя. Договорились? Да. Так, с тебя прямо начнем. Давай, хоп, лови. Лера, посмотри на меня. Молодец, можно так держаться. Громче давай. Теперь мячик. Молодец. Лови. А это именинница. Где? Вот она именинница, А, ну, не знаю. Ой, молодчинка. Так, мы потом поздравим. Ой, Давай, держи. Давай. это не я. Вот, молодец. Так, давай. А имя говори свое. Тимур. Маша. Алихан. Ясмин, всех слушаем громко. Как зовут-то? Хорошо, Сан. Молодчинка. Сабина, молодец. Молодец. Ирочка, молодец. Молодец. Эй, хорошо. Молодец. Давай. Молодчина. Молодец. Молодец. Итак, вот познакомились, давайте друг другу похлопаем в ладоши. А теперь слушайте, я вот такой вопрос. Скажите честно, вы на самом деле любите кричать, шуметь, визжать? Да! Хорошо. Нам обычно разрешают, да, взрослые? Но сейчас я вам разрешаю. Значит, смотрите, когда я скажу слово «мальчики», то все мальчики должны кричать, хлопать, визжать, помогать. А когда скажу «девочки», где наши девочки, то девочки должны кричать мальчишки. Договорились? Хорошо? Можем? Да. А пока повторяем все за мной только движение. Итак, мы любим веселиться, смеяться и резвиться. Любим ножками мы топать. Где наши ноги топаем. Ох, какая пыль. Любим хлопать мы в ладоши. Любим прыгать, как зайчата. Как зайки прыгают. Так, а это слонята, друзья мои, они зайчата. И на сушке ушки показали. Хорошо. Ой, и мяукать, как котята. Приседать все присели. Один раз. А теперь пошире круг. Любим громко и кричать только мальчики. Да, хорошо. Ну-ка, девочки, давайте. А теперь девочки. Ой, мне кажется, девчонок больше. Ну, давайте еще раз проверим. Давайте. Мальчики. Девочки! Мальчики! Девочки! А теперь все вместе! Молодцы! Давайте хлопаем. Слушайте, друзья мои! А вы все друг друга знаете или нет? Нет! Что даже не знакомы? Давайте с вами будем дружить! Значит, смотрите, поиграем в такую игру. Я говорю, вы за мной повторяете, хорошо? А потом делаете то, что я вам скажу. Договорились? Да. Итак, мы с тобой одна семья. Мы с тобой одна семья. Ты, вы, мы и я. Ты, вы, мы и я. Ну-ка, а теперь обнимите-ка друг друга. Ну-ка, обнимайте, не стесняйся, не стесняйся. Пойдем, Хорошо. Вот уже молодцы. Давайте еще раз. Мы с тобой одна семья. Мы с тобой одна семья.
я. Ты, вы, мы и я. А теперь вот нащипались, давайте жалеть друг друга, погладьте-ка друг друга. Пойдем гладь лица. Так, хорошо. И последний раз. Мы с тобой одна семья. Мы с тобой одна семья. Ты, вы, мы и я. Ты, вы, мы и я. А похлопайте друг другу. Хорошо, хорошо. Так, а теперь сделали красивый кружок. Сделали. Далеко не надо, просто красиво. Скажите мне, пожалуйста, вы когда-нибудь охотились на самого настоящего льва? Нет. Нет? А я ходил. Да ты что? Правда? Отец. А хотите поохотиться? Да! А не слышу. Да! И что, даже не испугаетесь? Нет! Ну, смотрите, тогда будем играть. Сначала опять говорю я, и только потом вы. Договорились? Да! Смотрите, круто, показали все классно. Вот, молодцы. Итак, мы охотимся на льва. Мы охотимся на льва. Не боимся мы его. Не боимся мы его. С огромное ружье и большущий меч. Выглядываем. Ой, кто это? Смотрим хорошо. Ой, что это? А это, ребята, болото. Кто умеет ходить по болоту? Ну-ка, покажи, как надо ходить. Неправильно на место. Ой, неправильно. Кто еще умеет? Кто? Ну-ка, ой, неправильно. Да нет, вставайте на место. Сейчас покажу, учитесь, пока клоун с вами. Ой, классно. Смотрите, как надо. Повторяемся за мной. Чмяк! Чмяк! И пошли! Чмяк! Чмяк! Прошли болото, молодцы. Поехали дальше. Мы охотимся на льва. Не боимся мы его. Огромное ружье. И большущий меч. Ой, кто это? Ой, что это? А это речка. Идем по речке, так, смотрим. Идем по речке. Буль-буль-буль, молодец. Так, поехали еще раз. Мы охотимся на льва. Не боимся мы его. Огромное ружье. И большущий меч. Ой, кто это? Ой, что это? А это поле. Кто умеет ходить по полю? Ну-ка, давай показывай. Неправильно. Так, неправильно. Ну, давай. Так. Неправильно. Давай. Ой, никто не знает. Встаем. Давай, ну, почти. На самом деле по полю ходим так. Смотрите. Это мы по полю. Так, все, прошли поле. Не устали охотиться? Нет, точно. Чуть-чуть осталось. Поехали. Мы охотимся на льва. Не боимся мы его. У нас огромное ружье. И большущий меч. Ой, кто это? Ой, что это? А это пещера. Цыпочка на месте. Заходим в пещеру очень тихо, потому что там лежит и спит самый настоящий лев. А потом он как проснется, как зарычит на счет 3. Ну-ка, все показали на счет 3, как лев рычит. Раз, два, три. Как испугались, как побежали. По полю назад домой бежим, по речке буль-буль-буль назад бежим, по болоту чмяк, прибежали домой. Ух, устали, да, ребята? Льва не поймали, но зато совсем не испугались, правда же? Так, давайте клоуну опять. Так, только клоуну руки оставьте, пожалуйста. Спасибо.
Я буду показывать. Нет, это Вот так понял. всем видно меня? Да! Я вам буду показывать мультик, а вы будете говорить с места, подходить не надо. Что за мультик, можете кричать громко, хорошо? Что за мультик? Правильно, правильно. Да это что за мультик? Кто там? Какие феи? Феи, как их зовут? Рокси еще? Ну, еще. Стелла еще. Верно, молодцы. Молодцы, а это что за мультик? Правильно, правильно. Ну-ка, это... Ой! Молодцы, вас не запутать. Так. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Раз, два, ничего себе, какой-то большой сугроб, ага. 3, 4, вот у нас маленькая девочка, у которой сегодня день рождения. 5, слушайте, молодцы. Ну что, давайте полетим. Вообще классный сугроб. Итак, самый последний раз полетели. Oppan Gangnam Style. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 너는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 Итак, раз, два, 3, 4, 5. Так, ну что ж, я думаю, победила, да. У нас победила хорошая погода, друзья, все похлопаем, чтобы было еще теплее. А теперь будем еще играть. Все на ту сторону перешли, ребята, взрослые, кто желает, тоже на ту сторону, пожалуйста. А что вы нам приз не дали? Нас так было много, а вы нам приз не дали. Мы так играли хорошо, нас так много. Дали бы нам по конфетке. Всем. Почему? Нет, Потому что конфетки это вредно. нифига Нужно кушать овощи и пить молоко. не Да? вредно. Мы бы взяли. Так, слушаем внимательно задание. Хорошо. Так, дети, все туда, куда пошли? Итак, ребят, сейчас туда заиграем. Подожди, стоп, назад. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка
перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река. Караванные губки, коротенькие юбки, горячие малютки, уже вторые сутки сводят с ума. Кому какое дело, чтоб тело загорело, и море закипело, и с неба улетела даже луна, и шоколадный заяц. Так, ребята, молодцы, давайте друг другу похлопаем громко-громко. Вам спасибо, что ленточку помогли подержать. А теперь, ребята, скажите, вы любите танцевать? Да! Умеете? Да! Не слышу. Да! Точно? Да! Так, ну... Ага, ладно. Сейчас я буду показывать вам движение, а вы будете повторять. Только для этого нам нужно встать очень красиво и удобно. Давайте туда вот чуть подальше отошли. Все друг другу друзья, и летать всему
Подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом. Подключить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота. Дружба это не работа. Дружба это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминаторах. Дружба это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба это планета ромашек. Воскресенье, суббота. Дружба это не работа. Дружба это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, Какой большой игрок! Лыжи! Волна, пошли! у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 안 되워 사랑스러워 그래 너 hey, 바로 너 hey, 안 되워 사랑스러워 그래 너 hey, 그래 바로 너 hey, 지금부터 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 Sexy lady Все, именинница уснула. 오빤 강남 스타일